таких болячек детских, которые особенно часто встречаются. Вот, например, такие сопли, кашель, там, танзелиты, бронхиты, астмы, дерматиты и еще разные штуки, которые можете вспомнить вы. Вот, и вот насколько мамы знают, что особенно дети начинают болеть часто этими штуками, когда в садик начинают ходить, да. Вот, ну, если до садика, то там это как-то понятно вроде, а вот, ну, там, что это дома, а потом начинают ходить в садик, и все такие, ну, это при чем тут психосоматика, это же в садике что-то подцепили от кого-то и так далее. Адаптация, любимое Адаптация, слово. да. Как это зависит от мамы, что здесь можно делать? Ну, например, сопли. Сопли – это реакция слизистой. Сопли бывают разными, кстати. Это бывает там и типа аллергического ринита, когда там просто там, можно сказать, водичка там, да, течет. Бывает это там гнойные сопли, разные причины. Но, скорее всего, эта ситуация будет связана с некой невыносимостью. Невыносимая ситуация какая-то для ребенка. Вот. Почему? Потому что у наших предков обоняние было таким очень важным, ключевым источником информации, даже порой не столько как зрение, оно спасало их. Был во главе угла стояло обоняние, и через это избавлялись от разных там звуков, от разных запахов, сложных ситуаций, то есть контролируя работу обонятельного аппарата. Вот, нам вот досталось наследство, то есть по сути не работает, но тело умеет так реагировать. Когда невыносимая некая ситуация случается, могут там потечь сопли. Вопрос, если у ребенка там появляются сопли, где тут психосоматика, да? Как возникло? Ребенок пришел в детский сад и столкнулся с тем, что вот все игрушки там разобрали, потому что он такой весь нерасторопный, скромный, все игрушки разобрали, ему не с чем играть, и все счастливые, и он стоит такой, и это для него невыносимо, и он такой вот эти все свои эмоции стоит и держит. Вопрос мамы, и папы, кстати, в том числе, а что это он стоит вот такой там и держит эти эмоции в себе и не знает, как в этой ситуации поступить? Вот эту стратегию эмоционального реагирования и восприятия этой ситуации как сложной и невыносимой он точно принес из семьи. То есть ребенок в детском саду будет реализовывать те эмоциональные стратегии во взаимодействии с детьми, паттерны эмоциональной реакции и поведения, которым он научился дома. Соответственно, чем шире мамин репертуар эмоциональный, адаптивный, тем будет шире эмоциональный репертуар ребенка. В этой ситуации можно поступить так, так и так. Вот. Для этого даны зеркальные нейроны детям и мамам, чтобы они обменивались этой информацией, адаптировались, чтобы репертуар эмоциональный был больше. Когда его не хватает, возникают непереносимые эмоции. Что сделать? И может появиться что-нибудь, вот, например, там какие-нибудь сопли. Вот. Сопли – это не реакция на то, что не хватает игрушек, а это ответ на невозможность, что-то там, эта ситуация, кажется, что с ней сделать ничего невозможно, хочется от нее избавиться, скрыться, исчезнуть там какая-нибудь. Ну, например, я вот утрирую, пример такой привожу. Вот. А если еще, например, на ребенка в этот момент кто-нибудь там из детей наехал, и ребенок в этом еще и не ответил ему, что-то не сказал, сдержал в себе эти эмоции, тогда вполне там может появиться какой-нибудь кашель. Кашель как там своего рода реакция, там протест. Там гланды воспалятся, то есть не смог сказать что-то. Вот я сейчас подробно эти вещи объяснять не буду, у нас столько эфиров есть вот и по гландам, и по кашлям. Вот как это все устроено и почему это работает с точки зрения физиологии, там все есть. Я вам просто говорю об общих паттернах, механизмах, как они могут включаться. То есть ребенок не знает, как обойтись с ситуациями, с эмоциями. Вот. И тогда, если ваш ребенок попадает в повторяющиеся ситуации в детском саду, это говорит о том, что у него повторяется паттерн эмоциональный. Соответственно, вы смотрите, что у него
Для того, чтобы понять, можно по заболеванию понять, а можно ведь и послушать, что он рисует, рассказывает, как он играет. Вот послушать все эти вещи, и он там проигрывает все сложные ситуации. И если вы видите, что он будет проигрывать именно сложные ситуации, эмоциональные там, вот. А в этом месте прям дома можно проработать эти ситуации путем, там, господи, даже там имитации и предоставления ребенку, чтобы ребенок увидел механизмы. И вот прям включить его в этот процесс, разыграть там сценки, либо на собачках показать, как вот эта собачка, когда ей не досталось косточки, может пойти искать, может придумать что-то все другое, может предложить вместе поиграть с этой косточкой. Там вот разные, чтобы ребенка был выбор, чтобы у него здесь было. И тогда, проверяя это, вы будете смотреть, будет ли он потом приходить с соплями или не будет. Вот так это делается, просто регулируя там, поведенческие паттерны, эмоциональные, можно смотреть за проявлениями психосоматики. Ситуации могут повторяться. Что там